Всім привет. Сегодня з вами в онлайн проєкті «Події третього сектора Я Сергій Сухобоченко, директор громадської організації Інститут Розвитку креативних технологій» та масло медиа. И с нами в прямому ефірі сьогодні добрий день Сергей, добрий день Євгеній, добрый день коллеги. Кого вижу и кого не вижу, но я знаю, что нас многие сегодня слышат. Мы с вами осваиваем новые технологии и учимся работать по современному. мы в режиме онлайн уже с участием органов местного самоуправления Харьковской области, автономной республики Крым, города Евпатория, Саки, Винницкой уже области попробовали общение и руководители органов местного самоуправления, и руководители общественных организаций. И повторяю, что цель у нас очень проста и доступна. Это объединить всех людей, которые хотят сегодня изменить ситуацию в стране, модернизировать страну. Мы хотим сегодня, чтобы площадка, на которой мы сегодня общаемся и работаем, стала площадкой обсуждения всех проблем, которые есть сегодня в местном самоуправлении и в общественных организациях, и с помощью лидеров общественных организаций, руководителей органов местного самоуправления мы смогли реализовывать те задачи, которые сегодня перед нами э, стоят. Я думаю, что э, возможности у нас еженедельно выходить в эфир с э, 16 до 17 часов э, есть, и мы с каждым понедельником расширяем географию э, наших связей. И я сегодня пригласил всех своих коллег, председателей областных и районных советов, сегодня к нашему разговору. И я уверен, что пройдет не так много времени, и наша аудитория будет максимально широкой, и в ней будут принимать участие все области Украины и Автономная Республика Крым, конечно же. И будем совместно продолжать. te działania na drodze do reintegracji Ukrainy, integracji społeczności, nieprawidłowych organizacji, środków masowych informacji, że u nas będzie z możliwość przegrać, uzupełniać nasze współpracownictwo, kooperację.